Валь, а существует ли четырехвентиляторная видеокарта? В привычном понимании нет, если ты подумал о чем-то таком. Но с некоторыми нюансами да. Например, в некоторых видеокартах iChill от Inno 3D размещали маленький четвертый вентилятор на боковой стороне для охлаждения зоны питания. Или прямо сейчас в продаже есть исполнение CJ от KFA 2. В комплекте у них дополнительный четвертый вентилятор, который размещается сверху. По задумке он должен помогать выдувать теплый воздух из карты. Но по показателям в тестах разница либо минимальная, либо ее нет, так как система охлаждения и так достаточно эффективна. Такие дела.